когда день рождения, и я не помню, если я была на турнире. Молодец, очень красиво. Теперь сама раскручивайся. А вот так отпускай руки вниз и сама раскручивайся. Вот так, да. Вот так, молодец. Сама себя раскручиваешь. Прекрасно, молодчинка. Вы видите этот новый вентилятор? Зовут вентилятор Адель. Давай, держись. Еще и раз. Ай, у меня глаза чешутся. Ай. Глаза от ветра чешутся. От скорости? Класс. Я уже чувствую, что меня сюда крутит. Я сюда крутит. Сделай вот так руками. Руки в сторону. Руки в сторону. Руки в сторону. Вот. Видишь? Как только руки в сторону, так сразу и медленней. О, и сама можешь регулировать скорость теперь. Но если я вот так делаю руки, Да. если я вот так делаю руки, Угу. а вот у меня, я не знаю, мне как будто я где-то смотрю, как какой... Как впечатление? Тебе нравится? Люблю крутиться сильно. Да, здорово. У нас новый вентилятор. Еще. Я боюсь. Оп. Теперь ноги вместе. И будешь очень быстро вращаться. Молодец. Очень хорошо. Молодец. Браво, Коля, вот. Очень хорошо. Ноги широко. Отлично. Я безумный вентиль. Правда.